Чего я должен больше всего бояться, принимая людей на работу? Что я не смогу уволить. Пришел на работу пьян. Там нет альтернатив. Ну, через неделю, когда не придет пьяный и так далее. Нет, просто... Когда протрезвеешь, Да. Просто пришел пьяный на работу. возникает вопрос, что я хочу его уволить. Очень часто бывает, что ты его увольняешь в понедельник до обеда. Он после обеда зайдет к врачу и себя дает на больничный. Работнику говорится, это твои права, и ты не можешь пользоваться. Работодателю говорится, это твои права, которые не можешь нарушить. Некоторые ошибки уже на бумаге невозможно. Приветствую, друзья! Для вас работает компания «Авиа» и наш дорогой адвокат Георг Аверьман. Приветствую, Георг. Здравствуй. Сегодня хотел бы рассмотреть такую тему, которая интересна для предпринимателей, у которых в связи с ростом бизнеса или связано со спецификой бизнеса есть наемные работники. То есть отношения работодатель и работник, всем хочется, чтобы это были теплые, дружеские, долгосрочные отношения, но жизнь штука сложная, и мы рано или поздно получаем некий конфликт. Соответственно, вот сегодня хотелось бы рассмотреть вопрос, как правовая сторона вопроса выглядит в Словакии, как она, как закон защищает права предпринимателя, права работника, что надо сделать одним, что надо сделать вторым, как вообще это выглядит ситуация здесь? Знаешь, очень сложно, очень легко принять кого-то на работу, но очень сложно его уволить. Это первое. Второе, когда кого-то принимаем на работу, всегда вопрос в том, можем его принять на работу по, например, ВНЖ. Есть у него какой-то формат пробывания, который позволяет, например, даже при словаках, есть у него внутренняя карта, нет у него внутренняя карта, может быть, у него не хватает даже загранпаспорта, может, у него вообще никакой регистрации нету, потому что это все привязано, например, к страховочной компании. Есть страховочная компания, нет страховочной компании. Часто бывает, принимаешь работника на работу, отправляешь в страховочную компанию, которую он тебе озвучил, что у меня страховочная компания такая-такая, через месяц получаешь информацию, мы его не регистрируем, потому что он не у нас, в другой компании. Да? То есть там очень много нюансов есть. Принять кого-то на работу, можно сказать, достаточно легко, если это не иностранец. Если иностранец, то надо ВНЖ к этому привязывать. А если это какой-то словак или гражданин Евросоюза, то тогда ты один день перед тем, как он начнет реально у тебя работать, ты должен это озвучить в соцорганы, то есть социальную повестную словацкую. Ну, завидовать, что у тебя есть новый работник, или которому у тебя есть реально ты посылаешь, или твой бухгалтер посылает приглашку. То есть есть такой формуляр, в котором указывается дата, когда начинается работа, и дата, когда кончается. По факту ты всегда должен соблюдать один день перед тем, как он начинает вступить в работу. За это есть штрафы реально. За то, что ты, например, взял в понедельник, но во вторник ты еще послал заявление. Нет, ты если в понедельник хочешь, чтобы он работал уже, ты в воскресенье должен был послать это. Давай рассмотрим ситуацию сначала с точки зрения работодателя, с точки зрения предпринимателя. Чего я должен больше всего бояться, принимая людей на работу? Что я не смогу уволить потом. Как, я беру человека на работу, я провел собеседование, он мне нравится, он приходит на работу и, предположим, что он выполняет свою работу некачественно, он неответственно относится, он опаздывает, он не хочет перетруждаться, он пораньше уходит, он делает вид, что работает, не работает. И возникает вопрос, что я хочу его уволить. Это первый вариант. Второй вариант, он даже, что-то там случилось, он нанес какой-то ущерб, подписал неправильный договор, ошибся в документах, не подал отчетность, от клиента я получил какую-то претензию, потому что он что-то неправильно выполнил свои обязанности. Вот, у меня возникает, естественно, желание, что зачем мне такой работник, и тут вот что дальше делать мне? Есть много нюансов. Первоначально, когда ты кого-то принимаешь на работу, ты должен решить вопрос, принимаю его с каким-то сроком или без срока. Перед тем, как решить вопрос, например, на год или бессрочно, ты должен решить, какой период у тебя будет как будто скушенная доба. Испытательный срок. Да, испытательный срок. Что это означает? Испытательный срок по словацкому законодательству может быть 3 месяца, максимально, если это говорим о стандартных позициях, но 6 месяцев, если это какая-то менеджерская позиция, какой-то руководитель. Потому что ты у руководителя не знаешь, там за 3 месяца он адекватный, может неадекватный. Не хватить, да. Да. То есть, если ты это не укажешь
в контракте, то тогда нет этого срока. Это в чем имеет значение? Тогда потом, когда его увольняешь, уже не увольняешь в стандарте, что есть какой-то междувременный там период, которым могу просто так уволить на следующий день, тогда уже официально должен ты его уволить, дать ему возможность, там месяц и так далее. То есть реально, когда принимаю на работу, что мне надо смотреть? Всегда должен указать в контракте, что с момента начинания работы начинается и трехмесячный период, как будто с курса доба. То есть мы можем первое, что порекомендовать всем предпринимателям обязательным пунктом в ваш контракт указывать, что испытательный срок составляет 3 месяца, и С это момента, когда начинается работа. обязательное, потому что тем самым вы себе облегчите жизнь, если что-то пойдет не так. И безопасите в том, что, например, если в рамках этих 3 месяцев я его хочу уволить, это без проблем. Просто там даже не пишешь повод. Ты просто говоришь, все. Да, все, понедельник решил, вторник ты уже не на работе. Но если этот срок не укажешь, и, например, ты подписал контракт на год, то уже возникает проблема. Ты его не можешь уволить раньше, чем пройдет В год. конце контракта. Да, если он кое-что не нарушил. Если нарушил, то идешь по пунктам нарушения там, этого рабочего кодекса, который есть, трудового кодекса. А если его дал бессрочный контракт, то есть как будто нет ограничения срока, ну тогда уже можем сказать, что ему еще месяц он остается на работе. Если больше, чем 2 года работал, то 2 месяца остается у тебя на работе. То не можешь сразу его уволить, даже если работал день. Ну, то есть вторым пунктом мы можем порекомендовать предпринимателям, если только речь не идет о каком-то узком специалисте, заключать первый контракт на год. Ну, и там, знаешь, разница в чем? Если я заключаю на год, но в рамках 3 месяцев уже понял, что не сработает это все, надо его уволить. Это Не да, надо да, ждать. да. А если, например, я как будто уверен, что он после 3 месяцев останется у меня, год — это как будто безопасная альтернатива. Но некоторые могут претендовать на то, что год мало для них, потому что, например, не смогут взять кредит в банке. Все зависит от того, кого ты принимаешь, в какой ситуации он находится и так далее. Но что важно? Если ты его взял на 1 год, например, кончается 31 декабря, и он 2 пришел на работу, и ты ему дал какую-то задачу, автоматически меняется на бессрочный. Реально, если ты договорился с ним на каком-то сроке, он на следующий день, после этого срока пришел на работу, ты должен сказать: ребят, стоп, никакую работу тебе не даю. Контракт закончился, все. Иди домой. Да, иди домой. Можем начать обсуждать новый контракт, но сейчас иди домой. Но если он придет, и ты ему скажешь, договоримся через неделю, 2-3, первый день, когда ему дал задачу, автоматически меняется бессрочно. Да. То есть надо соблюдать не только 3 месяца, также и этот год, когда кончается. А у бессрочных, какая альтернатива у бессрочных? У бессрочных можно сказать, что ты не можешь его уволить просто так, но можешь уволить в рамках закона. А при контракте на год, он, если не сделает какое нарушение, ты терпишь этот год. Надо там какой-то баланс себе найти. Мы можем порекомендовать нашим зрителям, кто занимается бизнесом, у кого есть работники, использовать эти 2 момента как базовые, которые ни к чему вас не обязывают, но дают вам некоторую свободу. Первое, 3-месячный испытательный срок обязательно. Соответственно, вам человек не понравился, вы его просто уволили и не имеете с ним проблем. Второй момент, что вы первый контракт заключаете на год. Тогда, когда если у вас есть некие сомнения, то есть, может быть, человек там что-то не то чтобы нарушает, но вы не готовы с ним продолжать, вам не придется ломать голову, как его уволить, потому что контракт истек, и вы просто с ним расстались. Дождешься. Да, просто дождались, и ищете там следующего человека. Потому как если вы это не сделали, и у вас просто бессрочный контракт, это совсем другие правила с точки зрения попытки увольнения человека, который что-то сделал, чем-то вам не нравится. К этому сейчас тогда и перейдем. Тогда ищешь нарушения. Есть некоторые, можно сказать, критические нарушения, которые тебе позволяют тебе сразу его уволить. И есть нарушения, при которых ты должен ему дать срок для того, чтобы он исправил это нарушение. Если после этого срока он не исправит это нарушение, да, ты его можешь уволить. Если этот срок как будто закон не дает, потому что это очень грубое нарушение трудового кодекса, тогда ты его можешь сразу уволить. Например, пришел на работу пьяный. Там нет альтернатив.
через неделю, когда не придет пьяный и так далее. Нет, просто... Когда протрезвеет, Да. Просто пришел пьяный на работу, я имею право дать контроль, делать вот этот. Если ты пил, если да, то сразу увольнение. Если ты его не уволил, то тогда ты толерировал эту ситуацию. Через 3 месяца не можешь снова вспомнить, что я мог это пользоваться. Нет, а там есть просто какие-то периоды, когда ты должен это сделать. или сделать, или не Да, сделать сразу. да, потому что, не можешь себе как будто сказать, у меня козырь, я себя оставлю, и когда будет надо, я его вытащу. Нет, ты реально, если он пришел, ты через полгода вспомнил, что, да, тогда он пил, тогда тебе не поможет. Не Почему? работает. Вот хочу сказать, что всегда можно оспорить увольнение, даже если на основании договора. Вопрос в чем? Закон говорит, что если ты не согласен с тем, как тебя уволили, у тебя обязанность до 2 месяцев подать жалобу в суд, который уже в суде. Не только то, что ты отправил по почте, уже до конца 2 месяца, момента, когда должен был окончиться контракт или рабочий контракт, это должно быть на суде. И ты можешь оспорить, как работник, не только то, что тебя уволили, даже если вы договорились на том, что тебя уволят. Есть возможность односторонно я это делаю, или работник односторонно ко мне это делает, как работодателю, или мы вместе договорились. Все эти 3 варианта можно оспорить. Но их надо оспорить до 2 месяцев. Если не оспорить до 2 месяцев, даже если это было как будто не по силе закона, не имеет значения. Принимается как будто по силе закона. То есть до 2 месяцев должен подать жалобу. То есть мы можем сказать, что если работник допускает определенные нарушения, то в зависимости от того, какие это нарушения, есть определенные требования закона, как должно выглядеть увольнение. Тогда мы сейчас перейдем к стороне другой, да, то есть многие из нас, даже занимаясь бизнесом, могут иногда выступать в роли наемного работника, перейти в какой-то более крупный бизнес и так далее. И плюс часть из наших зрителей вполне может быть работать на каком-то производстве, предприятии, в каком-то бизнесе, как наемный сотрудник. Какие права, понятно, что ситуация меняется зеркально, но в целом, как закон защищает права работника? Вот ты частично проговорил, что есть 2 месяца для оспаривания. Даже если ты сначала согласился, то есть даже подписал какие-то бумаги, ты все равно в течение 2 месяцев имеешь право оспорить это. Какие еще есть моменты, о которых стоит знать нашим зрителям? Первое, которое меня всегда интересует как адвоката, это по какому закону мы смотрим на это дело. Потому что наемный работник, я не понимаю, как ты это понимаешь, но для меня это или трудовой кодекс, или коммерческий кодекс. Даже может и гражданский быть, но не будем вступать в это, это сложно объяснить. Если идет вопрос по трудовому кодексу, тогда всегда, можно сказать, большинство параграфов в пользу работника, не работодателя. То есть работнику говорится, это твои права, и ты не можешь пользоваться, но работодателю говорится, это твои права, которые не можешь нарушить, или обязанности, которые не можешь нарушить. То есть права, которые, право уволить кого-то, но также есть обязанность уволить его как будто правильным способом. То есть всегда в этом споре сильнее сторона работника, не работодателя. Поэтому работодателям надо это делать как грамотно. Лучше день-два подождать и подумать, как это сделать, чем сделать и потом ошибки менять. Допустить ошибки, потому что некоторые из них невозможно исправить. Да, вот ты правильно сказал. Некоторые ошибки уже на бумаге невозможно исправить. Таким образом, мы можем констатировать для наших зрителей, что закон Словакии большей частью защищает права работника. Например, пример есть такой очень хороший. В Трудовом кодексе указано, что все в силе, все пункты закона в силе, если там нет указано «инак неплатный», то есть иначе не действующий. В законе есть параграф, который говорит, контракт должен быть в письменном формате. Но не указано, что если не в письменном формате, то он недействительный. Это означает, что он действительно, даже если не в письменном формате. Даже если он не существует, считают, что он есть. Если бы было в этом параграфе указано, что должно быть в письменном формате, но если не в письменном формате, то не платный, то есть недействительный, то это другой. Но такого нету. То есть люди говорят, я ему не дал контракт. Я говорю, но, момент, ты с ним договорился на цене за работу, место и когда? Когда он выходит. Это уже контракт. Он пришел на работу. Тот день, который ты с ним договорился,
Там закон говорит, ты должен ему выдать подтверждение о том, на что мы договорились. Уже не контракт, а просто подтверждение работодателя, какие условия нашей договоренности по этой сделке. И там пишешь, да, 1-2 начал работу, договорились на 1000 евро зарплату, место работы Братислава. Все, действительный контракт. Мы можем отметить, что в жизни так бывает, что большинство людей вполне себе адекватные, и даже если что-то там мы расходимся, то переговорили, объяснили, что там, не знаю, там сворачиваю направление, или что-то меняется, или там другой работник, и договорились, что человек как бы, увольняется по соглашению сторон или как-то еще. Это нормально. Но всегда есть возможность существования некого конфликта, когда человек, затаил какую-то обиду, считает, что это несправедливо, и вот он хочет отстоять свою, справедливость, и он заинтересован в причинении максимальных неудобств своему работодателю. Что с этим делать? Предположим, что контракт не годовой, а бессрочный, и человек прямо, он как будто вредит своим присутствием в офисе, но каких-то нарушений нет. Что с таким человеком делать? Очень часто бывает, знаешь, что ты его увольняешь, например, в понедельник до обеда. Он после обеда зайдет к врачу и себя дает на больничный. Тогда, даже если ты его уволил, то есть увольнение должно начать со вторника, потому что ты в понедельник ему вручил. Если ты хотел, чтобы в понедельник он уже на работу не зашел, ты должен был в воскресенье ему это вручить. Но ты же не успел в воскресенье это сделать. Пришел в понедельник на работу, он уже пришел, ты на работе ему это отдал. То есть он день один как будто рабочий у него есть. После обеда идет к врачу, говорит, у меня травма, я не знаю, кое-что, и на больничник сидит. Что для тебя это означает? Ты его реально уволил, но вторник начнется считаться после больничных. Как только больничный закончится, надо вторник. А больничный может быть даже год. То есть ты фактически его держишь как будто у себя в команде, держишь у себя на работе, выказываешь там все эти бухгалтерию, которую этого надо делать, зарплату, ему не оплачиваешь, после 10-15 дней, это потом уже государство оплачивает, но реально он у тебя сидит на учете. То есть это так можно повредить. То есть если ты хочешь это сделать так, чтобы он этого не мог воспользоваться, по факту тебе нельзя его пускать на работу. Тебе было бы хорошо не пускать его на рабочий стол, или это делать в пятницу к той же дате, которую увольняешь. Но это очень сложно, потому что закон не позволяет всегда такого сделать. Да, если он пришел пьяный, это понятно. Но если он ничего не нарушил таким-то образом, ты должен ему дать срок и так далее. То есть как будто уволить очень сложно. Грамотно уволить без адвоката или какой-то юридической помощи достаточно сложно. Все эти споры потом в судебном процессе проиграют на том, что не то, что не мог его уволить, но просто не сделал так. Сделал неправильно. Да, сделал неправильно. Или не так по пунктам закона, как было надо во всех пунктах закона, а не только 1-2, а там АБЦ, если есть АБЦ, то все должны это быть. То есть мы должны тут отметить такой момент для наших зрителей, что если вы имеете работников, то вы должны понимать, что если даже вы правы по сути, когда вы увольняете человека, но если вы какой-то минимальный пункт нарушили, это будет основанием для того, чтобы оспорить сам процесс увольнения. Пример. Недостаточно ты указал в акте об увольнении на основании чего? Не указал правильный параграф. Или указал правильный параграф, но нету информации, которая реально была. Например, он сделал несколько вещей, ты указал только одну. Может, это не была это фатальная... ты сказал, я выберу одну из 10. Там сломал кое-что, не пришел на работу, был пьяным, угрожал клиенту, не знаю, ты пишешь, не пришел на работу. А по факту сильнейший пункт был пьяный. Когда документ уже оформлен и клиент, работник с ним ознакомлен, то считается, то есть его экземпляр тоже считается полноценным. Да, но ты реально ты, когда ему вручаешь это, он может отказаться принять. Если откажется принять, и у тебя нет свидетеля, ты должен по почте отправить. Но тогда потом в другой день вступит в силу это решение. То есть ты реально должен ему сказать, посмотри, подпиши, что отказался принять, или на камеру, или свидетеля, или какой-то другой сотрудник, который там сидит, говорит, подпиши, что я перед тобой ему сказал, что бери
здесь акт о том, что мы заканчиваем наш контракт. Почему? Потому что если ты ему отдашь контракт, например, в последний день этого месяца, то следующие 1-2 месяца начинаются с следующего дня. То есть, например, 30-го первого отдал, то уже с первого начинается срок периода, когда он в этом, как сказать, виповина доба. Срок, когда ты уже должен выпустить из компании увольнение, да. увольнение. То есть там, например, ты даешь 30-го первого, он с первого начинается первый месяц этих 2 месяцев, в котором есть период. Но если ты ему это отдашь 15-го, то первый месяц начинается Только с первого числа. Да. То есть то он что? Он берет 15 дней и еще 2 месяца для увольнения. То есть тогда он, например, если попадет к врачу на 16-й день, то это не в рамках увольнения, он еще в рамках работы. Надо все это как будто тайминг делать. Вопрос принятия и увольнения работников, он достаточно сложный, если что-то пошло не так. Знаешь, я иногда, может, не так правильно объяснил для того, чтобы это было чисто и понятно. прозрачно для зрителей. Когда я говорю о 2 месяцах, надо считать, что при некоторых, например, которые работают 10 лет, 5 лет, там есть 3 месяца, 4 месяца. А что важно? Если я как работодатель увольняю, или у нас есть совместный контракт о увольнении, тогда на стороне работника возникает право требовать отступное. Но когда работник даст, что хочет себя как будто уволить из работы, тогда нет отступного. То есть некоторые работодатели говорят, ты напиши, для того, чтобы не было этого права. А это право. Это не означает, что работодатель автоматически должен дать это отступное. Это как будто компенсация за то, что ты несколько лет работал. Но это правом ты должен требовать. То есть работник обыкновенно скажет, момент. Я согласился, но закон говорит, что у меня есть это право, я его требую. Работодатели, которым повезет в том числе, что работник об этом не знает и не требует этого права, не взыскивают этот 2, 3, 4 месяца компенсации, супер, потому что если его уже уводишь, он об этом не знает. Люди читают параграфы, люди читают закон и сами знают, что когда их увольняют, не за нарушение, просто так случилось. Да, за нарушение нет. Просто так случилось или договорились, даже есть нарушение, но мы договорились, это означает, что он может требовать, даже если подписал, компенсацию. И там компенсация бывает 1, 2, 3, 4 месяцев средней зарплаты. Мы можем констатировать, что процесс приема, как мы начинали, очень легкий. Прием очень легкий. А процесс увольнения может быть достаточно сложной задачей, и как будто бы это отдельный проект, под который должен быть разработан некий план, и надо идти четко в соответствии с пунктами этого плана. Можно в сокращенном виде сказать, что его можешь принять без контракта, но без письменного акта его не можешь уволить. Потому что все, которое не в письменном формате при увольнении, оно не платно сразу. Потому что закон там уже говорит, такой акт недействительный. Друзья, мы желаем вам беспроблемных отношений с вашими работниками, с вашими работодателями, чтобы все у вас было в рамках здравого смысла и нормальных человеческих взаимоотношений. Но бывает так, как бывает, и надеемся, что вот на эти случаи наше видео было вам полезно. Поэтому просим вас, ставьте лайки, пишите комментарии. Это поможет в продвижению нашего видео. И спасибо вам и до новых встреч. Если кое-что было непонятно, задавайте вопросы. Задавайте вопросы. Да. Спасибо.